Но видите, это народная сила. нам не платят деньги. Мы просто взбунтованы, нас достало, понимаете? До можно костей. Вы поймите, мы нам не платят. Мы два месяца уже стоим по собственной инициации. но не прячь глаза. Я же даже не знаю твоего имени. Я не смогу ничего тебе сказать. Я просто как человеком чувствую поговорить. Ну посмотри на меня. Меня Антон зовут. Тебя как, как. Ладно, не говори, я понял, тебе нельзя. Мы стоим здесь ради вас, ради себя, ради моей семьи, ради будущих детей моих. Чтобы банда не правила нами. Зеки, вы обещали защищать нас от зеков, вы понимаете? Я верил в дядю Степу, честного милиционера, который злодеев от нас угрожает, А Они защищают нас от злодеев. Пойми это просто. Мы за добро. Извините. Молодец. Поверьте, если хоть одно отделение из вас опустит щиты, если вы скажете нет, хоть один из вас, каждый, вы понимаете, каждый из вас капля в море, которая сделает страну эту другой. Подумайте. Я не знаю, что вам расскажут ваши политруки или кто у вас там, но поймите. Пожалуйста. подумать что я проплаченный ваш агитатор да? за вами да наш агитатор <свят> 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 да мы не скрываем что мы провокаторы журналисты они <свят> все провокаторы поэтому мне понравился тебе комментарий на сайт ну на форуме евромайдана сегодня типа провокаторы будут говорить что провокаторы пытаются изменить страну вот и больше всего лайков <свят> он набрал я прошелся по настроению людей. Все вот все уже разочарованы в оппозиции, во френдлейте. Все. Они... А у нас нет оппозиции. Я вот, ее ну, не вижу. Вот уже это, два месяца ее нет. люди, которые да. Ну, ее нет. Если мы сами не возьмем ситуацию в свои руки, то. Стране Кирдык. Вы ну, поймите, мы не за Кличко стоим, не за Етильный блок. Вот серьезно. Мы стоим, мы выберем сами, честным путем президента потом. Но только сейчас без правил мы играем. Это то же самое, что шулерами в карты играть сейчас, понимаете? Right?